Знаете ли вы, что овцы могут распознавать эмоции по лицам? Они отличают счастливые выражения от сердитых и предпочитают общаться с теми, кто выглядит доброжелательно. А еще овцы способны чувствовать стресс у своих сородичей и даже успокаивать друг друга. Ученые считают, что по уровню интеллекта овцы не уступают приматам. Так что овцы — это не просто пушистые животные, а настоящие эмпаты в мире природы. Интересный факт. Ты можешь получить личный VPN абсолютно бесплатно и избавиться от ограничений. Переходи в бот по ссылке в шапке профиля и пиши слово «бесплатно».